У этого доуфу белоснежный цвет. Он очень нежный и мягкий, похожий на желе. Разные виды тофу и готовят по-разному. Северный тофу пригоден для тушения и жарки и идет в различные начинки. Южный также тушат, но чаще варят и используют в супах, а также в виде холодных закусок. Словом, кто как пожелает. Кстати, а ты пробовал пахучий тофу? Пока нет, хотя слышал, что у него действительно очень необычный и странный запах. Иностранцам он кажется страшно неприятным. Я тебе советую все-таки попробовать. Это очень известное южное китайское блюдо.